Два велосипеда, насос, блядь, и удочки. Да, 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 два велосипеда, удочки тоже, походу, понял, насос, ебать, на кого который а в чем прикол, жень, слушай прикол. Они вынесли, они как делали, Вони один велик, по, по камерам дивились, у соседа, выкатали велик один, поставили под забором, пошли за другим, понял, не спеша, на расслабоне, понял. А и в чем прикол, что утром мы едем вот так по улице, а там за углом все, короче, скинули под забор, велики, насосы, удочки, все поскидали. Да? Не просто забрали, положили обратно. Не, не уехал. А, значит, что-то, наверное, покрупнее взяли. Серый, спасибо. Тема, спасибо. Жека Петроменчук, спасибо. Снежана, спасибо. Артем Сладкий. Пацаки, на нафармим сегодня вообще кучу, целую кучу. Юра. Привет, друзья. Макс, здорово. Привет. Ребята, лайки максимально по-братски по экрану потапайте. Все вместе командочкой, ребята, жестко тапаем. Командочка, все вместе, команда, команда, команда. Командочка, Юра, короче, я понял, ебать, вы вообще не играете, братанчик. Давай с тобой забьемся уже, давай на что там уже поиграем. что, блядь, ты заебал. Что ты будешь сидеть, блядь? Что нахуй играть, Жека? А то так, а то так разблокировали. Да, тот аккаунт разблокировали, понял? Да я шел уже, блядь, посижу, там же предупреждение есть же у меня, понял? Ну, не предупреждение, ну, получается, нарушение есть. Пускай полежит, наверное тот аккаунт, пускай полежит с сок, понял? С сок, полежит. Месяцок вот добью на этом аккаунте, понял? Потом, если на этом улечу, вернусь на тот аккаунт. Ну, чтобы понял, чтобы чтоб не фармить предупреждения. Просто когда фармишь нарушения, понял, аккаунт долго не живет, он нахуй может улететь в любой момент. Даже если не даже если нема, ебать, красной полоски, понял, предупреждение о статусе аккаунте. Что такое? У тебя есть вот эта полоска предупреждения, оставь все аккаунта. Не-не-не, у меня было на этом аккаунте ж понял? Предупреждение, этого все аккаунта. На вот этом аккаунте было. Я его не трогал месяц, полтора, наверное, два. Она пропала нахуй, ни одного нарушения не было. Тебя, понял. Хлопнут, Рустам. Рустам. Тебя, хлопнут, тебя хлопнут Рустем. Рустам. Тебя хлопнут, реально. Братан. Тебя хлопнут, имеется в виду. Мене? Да. За что? За базар твой. За базар твой. Какой? Ну ты жестко, именно долго, сильно жестко, много базаришь, ебать. Ну и шо? И шо? Хуйню пиздешь. Хуйню пиздешь. Нет, ну на то, ну ты хуя базаришь. За кирпичи тебя хлопнут, сука. Люди гибнут за кирпич. Люди гибнут за кирпич, ебать. Серег, спасибо большое, Свен, спасибо большое, парни от души. Лёлик, спасибо. Ты понимаешь, что ли, нет? Люди гибнут за кирпич, нахуй. Чтоб ты просто понял, блядь. Если ты нихуя не понял, так я тебе, блядь, расскажу сейчас. Что люди гибнут. Санька, обожаю здоровье, за кирпич. Рустам нема, братанчик. Рустама, гаража нема. Все на два, ребята, по возможности командочка, все вместе. Не Жанка стала дарителем 25 уровня. Верни-ка, все классно, все классно, все хорошо, спасибо. Манюнька, спасибо большое. А для этой бабушки такие Садочек. Так слышишь, бажана, так рассказывает же, Юрка, что у нее недвиги целая куча у этой бабки. Она знает ее. Понимаешь? Фур, ты шо? шо класс! Милена, фур. спасибо тебе огромное. Но вы бачите, там сразу начинает стартовать. Мы фур. только огрызаемся, начинает газовать. Спасибо. Милена, солнце, Я спасибо говорю, тебе фур. огромное. Я говорю, фур. фур? Фур? Какой фур? Юра, какой Фур? Серега, спасибо большое. Серега тебя стрелками забивает, по 5, по 50 дает. Серый, спасибо. Тем, спасибо большое. Ну все, братан. Милена, чё, спасибо вы... тебе огромное. Ребята, забери топ-1 Милену. Пожалуйста. Я говорю, куда пожалуйста. вы собрались? Вы куда собрались, чтобы вы стартовать так начали, Юра? Ты бачишь? Та вообще, Оленка, похуй, ты что гонишь? Ты шо гонишь? Миленку, Миленку жалко, жалко Миленку. Симпатичная девчонка, ебать, реально. Ты себя жалко. пожалей. Бедолага. Тебе. Что значит фур? А что значит фур, Юра? Олечка спрашивает. Что Нипа значит не, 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 ну реально, а что значит фур? Не знаю, просто. Ну как понять фур? Жен, завали ебало в натуре. Не, не ну подожди, ну от тебя неоднократно, когда залетает подарок... Я всегда неоднократно... говорю, фур! Ну что значит фур, как понять, типа фур? Фур значит, что... Типа, свой рот, бля, вонючий». Нет, слово... Есть обозначение какое-то, понимание, чтобы понимали. Фу, потому что ты говоришь каждый раз фур, и люди не поймут. Нема обозначения. Есть. Все, просто фур, все. Закрой. Свой в чем рот, смы... а, и, а в чем а, смысл? Слушай, в, каких ты, фур. в каких случаях ты употребляешь в своей лексике слово фур? Чем тебе можно написать в личку спятать и сказать? Конечно, пошалим. Напиши сюда мне на аккаунт, я после стрима поделюсь. Напиши в личку, конечно, пошалим. Напиши в личку, конечно, пошалим. Фу, ебать, Йо? мене меня эта кабина ваш так раздражает, сука, я на именно не ненавижу, поняли? Сука, на чертила ебаная, в натуре тупо черт. Просто другого слова не... А ты в натуре, Женя, ты черт, ты выкупаешь? Вот просто черт. Да ты именно в натуре да. черт. Да. Да. По своей вот натуре, блядь, в натуре ты черт, блядь. Именно сука. Именно сука, прыжка, блядь. Пойди нахуй, выключи звук, ребята. Побачив тут Милену и уже к Милении сука яйца подкатываю, сука, к Милении яйца подкатываю. Потом седель герой, сука, всех выигрываю, потому что, блядь, комплиментов на над... да. фуна. <laughs> потому что комплиментов наделал. комплиментов на. Ты ж юра не делаешь комплименты? Конечно, да, такие так, маны, сука. Девушки, ребята, они ушами я, любят. Маша, привет. Девушки ушами сами любят. Пацанов в кому беспределу кабина. Ты, блять, это кабина, ты беспредел, ребята. обычные, сука, тиктоки, интернет герой, блядь. Обычный интернет. Лёха, спасибо большое, Сереньки. Милена, солнце, фур. спасибо тебе огромное, Милена Руденко. Фур, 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 фур. Правильное дело, Юр. Ну, так че как делать фур? Юр, как делать фур? Вот так. Фур. Ага, бабку не вытянул. Ты бы бабка такая, что тупо, бля, защемыла, нахуй. Ты обосрался, ну, перепарковался. Серега, приблизиться, спасибо большое. Снежанка от души, Артем, спасибо. Жека Петроменчук, спасибо. Тема, чат, от души вам. Фур! Братан. Фур! Тебе реально смешно? Ну, реально. Ну, нет, почему ты не говоришь дык? Ребята, дайте все по экранчику, по-братски. Потапайте, все, так кожен из вас, пожалуйста, Йо, ребята. Да, Юр. Пастух. Там со своим стадом. Со своим стадом базар. Юра. Не Юрка. Ну, включи. Юрка, включи, включи на один раз меня. Ты меня слышишь? Да. Почему ты не говоришь вместо фур? Дык! Дык. Потому что фур мне нравится больше. А, ну, скажи, попробуй, скажи, скажи, дык и фур. Нет. Чего? Схуяли. Дык! Жень, я себе разберусь. Закрой свой нахуй рот, блядь. Я себе разберусь, что мне тут и как делать, ты понял? Юля, спасибо. Женя, расслабься нахуй чуть-чуть. Чуть-чуть подрасслабься, сука, голова. Бля. Юля, блядь. спасибо. Чуть-чуть подрасслабься, Женя. Что-то ты, блядь, сука, понагоняла себе пиздец, блядь, кобыла. В натуре на сука, вымораживай. В натуре вымораживай, ребята. выводит тупо на эмоции, сука. Памятаешь меня? Что ты там вообще? Не особо, mm? не особо. Что что? Что ты там вообще? Как ты, блядь, чувствуешь? Что настроение, сердцебиение, как ты почуття? Ты именно токсик, ты абьюзер, блядь. Я не знаю, как тебя вообще выдерживают, блядь. Вообще, ну, в принципе, что okay. Я тебя абьюзил? А? Токсик. Юр, привет. в рядом сейчас, да. Братан, так а что Ирина. ты не можешь типа, стрим провести? Ты что, не можешь стрим провести? Юрина, спасибо, ребята. Юля, спасибо, конфета. Братан, ты можешь Проходим нормально цель, провести? ребята, все вместе. Юра. Одну розу, ребята, он... одну. Ты можешь нормальный стрим провести, Юра? Ульяна, спасибо, Энджел, спасибо. Йо, Иринка, спасибо. Рустам, Рустам. привет, Маник. Может, ты сейчас попиздишь, блядь? Чего мне одного грузить, блядь? Может, мазу, блядь, потянешь, не? Ну да. Рустам, сука, барбаршоп, блядь. Давай, потяни мазу. Тём, спасибо, Алекс, спасибо большое. Хайрус там до кабины сядет. Братан, с кем там можно ебать именно поиграть? Не знаешь, сейчас вот реально с кем можно повалиться серьезно. Мутан, здорово, Тем, спасибо. Что ты пил? Ежовик выпил. Кардицепс. С кем можешь сейчас повалиться нормально, братан? А, Юля, М -м? Юля, Юля, я понял. Спасибо тебе огромное. Юля. Ребята, все на два. Слышишь меня или нет? Что, с кем порубиться? Да, ну с кем-то поболее. с писюном своим порубись там. А? С писюном поиграй, порубись. Александр! Здорово, братушка! Смотри, ну, сколько я Анта, привет. Ого, блядь, 12 лайков, ебаный твой нос. Братан, а что это за выражение такие, ебаный нос? Как понять? Кто-то в нос кого-то пялил? Или что? Ну, ебаный нос. Ну как понять? Эта шака должна быть ноздря, зря, чтобы ебать шляпа влезла в нос. Братан. Гаринет, добрый день. А? Ну правильно я понимаю выражение ебаный нос? Правильно я понимаю выражение ебаный нос? То есть в нос, нос пароли, правильно? Давай Юля, гарно дня. Долго еще будешь в Юр. эфире? Там я посажу чуть-чуть. Юра, правильно я понимаю, то есть в нос кого-то пялили, правильно я понимаю Юра? как хочешь, так и понимаю, мне похуй. Нету объяснения Нет объяснения этому, блядь. слову, Ну как? Ну подожди, ну палец. ты подожди, как ты можешь, как ты можешь говорить то, чего ты не знаешь обозначения, Юр? Ебаный нос. Ну в как вот? Ебаный вот, сыр. Что сыр ебаный? Сыр ну, ты, я, я, никогда не говорю ебаный сыр. То есть, то есть кто-то кого-то в сыр. сыр ты говоришь, иди нахуй. То есть ты кого-то конкретно посылаешь нахуй, правильно? Серега, о, этот самый, у тебя же припечатка есть серый. Что ты говоришь? Юр. А? Я говорю, сиди, блядь, не заебай. Юрка запутался чуть-чуть. Ладно, братанчик, не, не хочу. Ладно, братан, я не буду тебя заебать уже, хорошо, чувак. Я вижу, что ты, блядь, говоришь, Я не буду заебать. Веди стрим сам, хорошо. Веди сам, с веди сам стрим, Юр. Да я разберусь. Не, реально. Серега, спасибо большое, дядя от души, мужик. Короче, первое, одиннадцатое место популярных. Мы таким образом можем на первое место выйти. Популярных. Блядь! Блядь! Что? Спасибо, огромный, сука, мужик. Пизда, блядь, заебал. Ты куда свою руку, блядь, поднимал? Что, спасибо тебе огромное, Вы видели, он руку поднял, хотел сказать, фур. Он уже руку на нулевой секунде подымал, хотел сказать, фур. Серый лучший, лучший серый перепелица, о мой бог. Свенк, спасибо, братанчик. Александр Антик, спасибо, братанчик. Артем, спасибо. Алекс, Блонди, 69, Тема, Амина. Вот, Юра. Юра. Слышишь, Юрец? Юрец. Ну? А ты уже хотел сказать фур, да? А вместо фур ты сказал хуй. <laughs> да, Юрка? Кур, блядь! Ребята, стучим по экрану, они хотят на мышу забрать, понял? Они хотят на мышу забрать у нас вины. На мышу. Блядь. Получилось, блядь. так получилось? Так как, как так получилось, братан? Это называется мышка. <как> слышишь, братанчик, слышишь, Юр? Давай, все хорошо, не буду тебя сильно заебать, веди стримба заранее. <laughs> Ребята, дайте по экрану, пожалуйста, все вместе. Потапать. Я же говорю, Дик больше подходит. Дик больше Филькин подходит. Ох, да, спасибо, это. тебе тоже гарно дня. Я как лайки, лайки. Артем, спасибо большое, братанчик. Фур! <laughs> фур, ебать. Фу, еще такое слово противное, фур. Реально, да? А ну, Юр, скажи, фур, у тебя ну, оно особ особенно не противнее, чем ты. Шо, братан, спасибо тебе э, сэр, огромное. спасибо, Манюшка, от души. Шо, брат, лучший, спасибо тебе огромное. А кто там лучший? Не противнее, нас... чем ты, блядь. Братанчик, разве он лучше, чем мы? Разве он лучше, чем мы? Разве он лучше, чем вся команда, все движение? Все зрители, весь народ, который здесь. Разве он лучше? Ты че врешь, ебать? Он Если просто не поход. А, да. Если бы, сказал, если а, бы да. у тебя был выбор, либо он один, либо все вот эти, что бы ты выбрал? Представь, что я Морфи. Это моя команда, Боже. а это... Боже, что пиздишь? В натуре, так такой не пиздишь. Боже представь, мой. Представь, что я, я Морфи, выбирай. Нео. Юра, Нео. Что ты выберешь? Представь, я что не я Я буду выключить тебе нахуй звук. Ребята, три человека, проходим. Проходим. Сука, боже, яке воно бисяче, просто пиздец, блять, эта кабина. Я себе сколько раз говорю, сука, не буду с ними играть, нахуй, блядь. Тупо, блять, ну, не маски кем играть, приходится с этой, сука, демоном сидеть, нахуй. Тупо, мне нравится, понял? Мне, мне нравится. мне Спокойненько. Прикольчик такой, понял? Ну, реально. Очки небольшие, но всегда победа есть, ебать. Ты сможешь, ты реально можешь ебать подбесить тем, что постоянно человек проигрывает. Ну, мне прикольно, мне такие стримы нравятся, реально. Реально мне такие стримы нравятся. Корине, спасибо тебе огромное. Ребята, всем спасибо Корене, большое. Белоусо, потому, потому с ними перестали играть. Да скоро с ним все перестанут играть.